Фильм посвящается 150-летию со дня рождения великого русского драматурга Александра Николаевича Островского. Конец зиме, пропели петухи, весна красна спускается на землю.
лице, что ты моя подружка! На выдане у свата. Ее жених приедет к лету. Торговый гость из царского посада по имени Мезги. Песнянки петь, кругами ходить всю ночь, зари до зари, одна у них забота. Пора бы и в путь тебе, на север. Уйду, уйду. На утренней заре по ветерку мчусь к сибирским тундрам. На кого же Снегурочку оставишь? Дочка наша на возрасте без нянек обойдется. Тоска возьмет. Меж филинов и леших одной сидеть. Девки воля милей всего. Подружки нужны и веселые. Да игры до полночи. Весенние гулянки, да горелки с ребятами. А там? А там полюбится один. Вот то-то мне и не люба. На свете все живое должно любить.
О, то-то ты не кстати горяча, без разума болтлива. Ты послушай, возьми на миг рассудка. Вчера из-за моря вернулась птица-баба. Услышала о том, что будто солнце собирается сгубить Снегурку, только и ждет того, чтобы заронить ей в сердце лучом своим огонь любви. Тогда спасенья нет Снегурочке. Явила сожжет ее, испепелит, растопит. Не знаю как, но умертвит. Полно. Поверил ты рассказам глупой птицы. Снегурочку в неволе не даст тебе томить родная мать. Поклич ко мне Снегурочку. Снегурушка! Снегурушка, дитя мое! Ах, бедная Снегурочка. Дикарка. Ах, мама. Поди ко мне, тебя я приголублю. Красавица, не хочешь ли на волю с людьми пожить? Хочу. Хочу. Пустите. А что тебя манит покинуть терем родительской? И что у Берендеев завидного нашла? Людские песни. Песни Леля. Пусти, отец. И дни и ночи слушать готова я его пастушьи песни. И слушаешь... И таешь. Слышишь? Таешь! Из разных слов, придуманных людьми, всего страшнее морозу слова «таять». Снегурочка, беги от Леля. Бойся речей его и песен. Ярым солнцем пронизан он насквозь. Я, отец, послушное дитя. Но ты уж очень сердит на них, на Леле с солнцем. Право, не Леле я, ни солнца не боюсь. Трудно-нудно со двора провожать. Уши, как нам тебя вертать, ворочать? Пороки с масленица. Толпа веселых берендеев. Снегурочка, прощай. Живи, дитя счастливо. Гуляющий, держись ближе к лесу, а я дам приказ тебя беречь. А утрушки или шутки лесовые, Снегурочку блюдите! Чтоб глаза не видали. Смотрят. Постой. Кажись бы, мало Погулина и Попита чужого. Как хочешь, живи теперь до впроголодь и майся без масляной.
Шатался всю неделю. С чужих дворов не идет, своя избенка не топлена стоит. А дров не стало. Да где ж им быть? Они не ходят сами из лесу-то. Давно бы ты сказала. Не скажет ведь такая права. Топор со мной. А хапки две нарубим березовых. И ладно, подожди. Смотри, смотри, боярышня. Да где? Ну что тебя? Вот лебедь какая. У пьяницы убила бы, кажись. Диковины честные берендеи! Диковины честные берендеи! Диковины честные берендеи! Диковина! Да что у вас за споры? Боярышня! Боярышня? Живая ли? Живая! Глядите-ка, глядите! В сапожках, рукавичках. Дозволь спросить, далеко ли держишь путь? И как зовут тебя и величают? Снегурочкой. Куда идти? Не знаю. Коль будете добры, с собой возьмите. Спасибо на милости. Кому же взять? Кто первый нашел меня, тому и буду дочкой. А? Да точно и так. Да правду ли ко мне? Ну чем же я, Бакула, не боярин? Вались, народ, на мой широкий двор на трех столбах да на семи подпорках. Пожалуйте, князья бояре, просим, несите мне подарки дорогие и кланяйтесь, а я ломаться буду. И как это живешь, живешь на свете и все себе цены не знаешь права. Возьмем бабыль Снегурочку, пойдем. Дорогу нам, народ. Постоишь? Прощай, отец. Прощай, мама. Лес. И ты прощай. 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 Великий царь счастливых берендеев, живи вовек. В твоем обширном царстве, покуда все благополучно. Не верю я, Пермята. В суждениях твоих заметна легкость. Не раз тебе и словом, и указом приказано, и повторяю вновь, чтоб глубже ты смотрел на вещи, в сущность старался их проникнуть в глубину. Нельзя ж легко, порхая мотыльком, касаться лишь поверхности предметов. Поверхностность – порог в почетных лицах, поставленных высоко над народом. Не думай ты, что если нет убийств и воровства... Воруют понемножку. И ловите? Зачем же их ловить? Труды терять. Пускай себя воруют. Когда-нибудь да попадут. Над бедами хихикать потихоньку. Из-за угла, из подворотни рожи строить. Ума великого не надо. Пойдите прочь. Особенно шутам и скоморохам. Благополучие – велико слово. Не вижу я его давно в народе. 15 лет не вижу. Сердит на нас Ярила. Премудрый царь, за что б ему сердиться? Есть за что. В сердцах людей заметил я студ немалую. Исчезло в них служение красоте. А видятся совсем другие страсти. Тщеславие, к чужим нарядам зависть и прочее. Короче, друг, сердечная остуда повсюдная. Сердца холодели,
за стужу наших чувств и сердится на нас, Елила. И стужи мстит. И вот тебе разгадка наших бедствий, холода. Понятно? Понял, великий царь, но горю пособить не вижу средств. А средства быть должны. Подумай-ка, Бермята. Наше лето короткое, год от году короче становится, а весны холодней, туманные, сырые, точно осень. Нет, друг, не все у нас благополучно. Сама суди, ни каменное сердце, без милого не проживешь. Придется кого-нибудь любить, не обойдешься. Так лучше уж красавца, чем дурного. Стараешься ретивое сердечко удерживать немного, но все ж на всякий час не опасешься. А парень пригож собой, жениться обещает. Он богатый отецкий сын по имени Мизгири. Прямо в глаза тебе смеются. Мол, так пройдет, как будто ничего, забудется. Родители мои, конечно, рады моей судьбе. А он уж так-то клялся, так-то клялся. В глазах царя венками обменяться и взять меня женой. Толкуют все, что есть любовь на свете, что девушке любви не миновать. А я любви не знаю. Что за слово сердечный друг и что такое милый? Не ведаю. Хи-хи-хо-хо. Ни в жизнь не позабудем. На радость взяли дочку. Все ждем, пождем, что счастье поплывет. Поверил ты чужому разговору, что бедному приемыша на счастье? Так вот и плачь, достался курам на смех. Под старость лет ни на волос, ни легче. И всех-то ты отвадила суровым, неласковым обычаем своим. Напрасно ты зовешь меня суровой. Стыдлива я смирна, а не сурова. Стыдливость ты к лицу богатенькой. А нам она не ко двору пришлась. Чего же вы, завистливые люди, от девочки Снегурочки хотите? Прилаживай, ласкай ребят. А если не по сердцу придется? Не по сердцу. А парня ты мани, а он прыгнет и не отстанет, будет похаживать. Да матери подарки понашивать. Отца метком добрашкой попаивать. Что день то пир, что утро то похмелье. Вот самое законное житье. Коль правда то, что девку не минует, пора любви и слез по милым. Ждите, придет она. Ну, девка. Дай-ка машну набить потолще. Такую-то взбодрю с рогами кику, что только ах да прочь поди. Mm-hmm.
Куда его везти? Черед за нами. Не надо мне. И мне ведь не корысть. Да что вы, родимые, как словно от чумы хоронитесь от пастуха. Поди-ка поклонами обманывай других. А мы тебя, дружка, довольно знаем. Что бережно-то цело, говорят. Иди к нему, ночую бобыля. Какая есть моя возможность? Что ты? Забыл или нет, что миром порешили освободить меня от всех накладов по бедности моей сиротской? Что ты? Накладу нет с тебя. Отправь постой. Об ужине и слова нет. Накормим. А твой ночлег? Тебе убытку нет. Да видишь, тут такое вышло дело. Сомнительно пускать-то Леля. Дочка на возрасте. На выдане у свата. У свата дочь, а у тебя? Жена красавица, да часом малодушна. Избавь-ка нас от Леля. И на предки за наш черед пускай к себе. Заплатим. Кажись, рубля не жаль. И за что? И у меня капуска. Пускать козла и мне не прибыль. Полно, чего тебе бояться? Не похоже, Снегурочка, на наших баб и девок. Ведерный жван с Владимиром Ячной Браги. Поставь на стол и будешь, друг. Сторгуемся. Не постоим. Заплатим. Куда ни шло. Останься, Лёня. Твоих поклонов. Чем же платить тебе за песню? За песню не платы жду. За песню приголубят поласковей. Когда и поцелуют. Для девушек споешь ты песню, платят тебе они лишь поцелуем. Как же не стыдно им так дешево платить? Сорви цветок с травы. И подари. За песенку с меня довольна. Возьми. Играй, пой, Снегурочки. Но даром кудрявых слов не трать. Скупа на ласку. У нее любовь и ласка для богатых, а пастуху спасибо, да прощай. Без пригрева.
Снегурочки холодные для всех, и для тебя любовью не забьется. Оставьте нас! Идите, подлещайтесь к Снегурочке своей! Томиться нам, скажите. Порешить хоть чем-нибудь. А если нам от новой взятки гладки? Куда ж тогда? Не плакать же о вас. Покорствуем. Повинную приносим. А жалости не видим над собой. Умри в глазах, и то не пожалею. Уж каялись, не век же распинаться. Пора забыть про старое. И вдруг забудем, и не дожидайтесь. Оставь меня, малыш. Пусти! Все дело врозь да надвое. Ау, хоть волком вой. Оставили тебя, забыли парни. Хоть Лиля поласкала. Лиль не любит скучать со мной. Ему веселье нужно, горячих ласк. А я стыдлива. А я-то
Снегурочка, а я-то как счастлива. Порадуйся со мной. Сегодня мой мисс Гиль приехала к нам в Слободку спознаваться с девицами и парнями. Повеселимся. Последний раз восстанешь. Пойдем круги водить, играть на красной горке. Ева, горенке огонь горит. Ева, горенке огонь горит. Огонь горит, ясно светится. Огонь горит, ясно светится. Там сидит наша сирота. Красавицы-девицы, между вами не прячется ли красавица Купава? Красавица Купава нам девицам самим нужна. Отдать так не с кем будет круги водить. И вечера сидеть, и тайности девичьи говорить. Красавица, подружка вам нужна, мне нужней. Одним-один гуляю, хозяйки нет. Разве выкуп великий дашь? Не жаль для вас ни гривны, ни полтины. Не жаль рубля девицам подарить. Слуги, казну мою несите. И приветом. А с вами речь иную поведу. Отсыплю вам. Давайте бериндейку. Пригоршни две и разговор короток. Однако нам мисс Герла засмеется. Ну, братца, жаль, не на меня напал. Не стал бы я терпеть обидных слов. Своих ребят чужому чужинину не выдал бы на посмеяние. Ойли, а что ж бы ты? Да не тебе читал, уж кажется. Уж лучше вы меня свяжите, братцы, чтобы не было беды какой. Смотри, коль сунешься, не пяться. Невозможно, попотчую. Ни битым из слободки не выпущу. Курилка, задирай.
туча, зашла туча, туча грозная. Зашла туча, грянул гром, грянул гром перед тучею. Грянул... Эй, ты, Визгин! Послушай, брат! Ребята обиделись! А что? На грубость! Утка! Уж верно так! А ты обижен тоже? Ну что молчишь? Да я-то ничего! Так прочь, поди! А поумней пошлите кого-нибудь! А я, небось, дурак, по-твоему? Дурак и есть! За дело разбирается побить тебя, Брусила! Брусила? Где? Какой такой? Давай его! Скажите! Куда же ты? Постой! Брусила, ты? Пойди сюда поближе. Не слушай, государь. Известно так, дурачимся для шутки, проверь себя. Горе, богатырь! Да ниж ты им! У них в глазах и нас возьмут чужие! Не стыдно ли вам? Где ведь из слабожанки жених пришел? Его приветить надо. А вы на брани драку лезть готовы. Забивайте, подруженьки веселые, погромче. Виноград того саду цветет. Виноград того саду цветет. А ягодка на бору растет. А ягодка на бору растет. Виноград-то наливается. Виноград-то наливается. А ягодка рассыпается. А ягодка рассыпается. Завью я веночек на круглый годочек. Подружки все с дружками смотрят косо, сторонятся, глядят как на чужую. И ты, пригожий, тоже, что пташка на деревце, немножко попоешь и прочь летишь. Твоя беда, что ласки нет в тебе, что ты любви не знаешь. Вот так бы я ко всякому на шею и кинулась. Про радость рассказать. Последний день моей девичьей воли. Снегурочка, последний. Я купава иду с тобой. Возьмем имели. Сердешный друг, пойдем, они догонят. Слобожане полком стоят и ждут. Твоя подружка Снегурочка? А Лель у вас при чем? Снегурочке без Лели будет скучно. Да правда ли? Не веселее ли Снегурочке со мной идти? А я-то? А ты возьми хоть Леля. Снегурочка. Разлучница. Подружка дорогая. И ты, дружок, ее оставьте нас. Слова твои обидно, больно слушать. Снегурочка чужая, вам прощайте. Снегурочка, останься! Когда в лучах зари вечерней, в потухшем небе солнце исчезает, воротится ли оно назад? Для солнца возврата нет. И для любви погасшей возврата нет, купава.
Горе, горе, горе. Голубушки, подружки, подружки, родитесь! Опущены стыдливые глаза, ресницами покрыты. Лишь украдкой мелькнет сквозь них молящий, нежно взор. Не пронесло бы мимо. А так в глазах и заплясала кика рогатая с окатым жемчугом. Голубушки, подружки, поглядите. Отец, взгляни в слезах твоя купава. Тоска ее за горло душит, звезда ее горячие. Давно живу, и старые порядки известны мне довольно. Берендеи, любимые богами, жили честно. Без страха дочерей парням мы поручали. Венок для нас порука их любви. Измену и венок поруган не был, и девушки не ведали обмана. Покорно просим. Покорно просим. Покорно просим. Покорно просим. Бери машину, старик. Пойдет задаток за дочь твою. Давать казну, так знать за что. Уж Леля, подальше ты держи, а то разладим. Рассоримся, старик. Скажи ему, что он гулял кругом да около. Старуха обходил бабушкин двор. А у избы толочься. Нет, для чего, мол, друг любезный, так-то. Поди от нас. Уйди подальше, Леля. Не я гоню, нужда велит. Прощайте. О чем же ты заплакал? Когда сама заплачешь, узнаешь ты, о чем люди плачут. Ты с ума от великого не вздумай отказаться. Попомни родителей. Спирайте тань, завистливые люди, с подружки на несчастье. Богатейте моим стыдом, не жалуйтесь. Согласна приторствовать для ваших брышей. Скажи, злодей, при всем честном народе! И вправду любил ее! И обманул теперь! Позарившись не сытыми очами на новую добычу! Говори! К чему слова? Для сердца нет указки. Немало клят безумных приберешь в пылу любви, немало обещаний. Любил ее. Теперь люблю другую, Снегурочку. Обидно берендейкам такую речь от берендея слышать! Чего же еще? Уж хуже не бывает! Да что же ты купаву разлюбил? Влюбленному всего дороже скромность и робкая оглядка у девицы. А ты меня любила без оглядки. Обеими руками обнимала и весело глядела. И думал я, твое бесстыдство видя, что ты меня сменяешь на другого. Обида. Теперь метком и брашкой разживемся. Попочую тебя и сам напьюсь.
Мани меня, когда ласкать захочешь. Гони и бей, коль ласка надоест. Без жалобы отстану. Только взглядом слезящимся скажу тебе, что я приду опять, когда поманишь. Реченька студеная водица, глубокая, проточная, укрой тоску мою вместе с горем лютым, ретивое сердечко утопи. Зачем топить ретивое сердечко? Тоска пройдет и сердце оживет. Постылый он, постылый человек. За всех сирот заступник Берендей! Великий царь! Спаси царя Купава! Приятно ум чужой своим измерить, на меру взять и на вес. Чужую глупость мерить напрасно труд терять. Но в сторону не будем уклоняться, на прежние воротимся. А жены? Нельзя сказать, чтоб вовсе потеряли горячую привязанность к мужьям, но все-таки супружеская верность утратила немного, так сказать, свою незыблемость и несомненность. Царь премудрый, издай указ, чтоб жены были верны. Мужья нежней на их красу глядели. Ребята все, чтоб были поголовно в невест своих безумно влюблены, а девушки задумчивы и томны. А пользы-то дождемся? Никакой. К чему ж тогда указ? Очистка пред солнцем нам. Приказано, мол, было. Не слушают, так и их вина. Нельзя же каждому по сторожу приставить. Придумано не глупо, но не кстати. Продумал я всю ночь до утра вплоть. И вот на чем остановился. В Еревин день в заповедном лесу к рассвету дня сойдутся Берендей. Велим собрать, что есть в моем народе девиц-невест и парней-женихов. И всех за раз союзом неразрывным соединим. Угодней нет Ерили жертвы. Царь премудрый, уж где женить? Невесты рассорились до драки с женихами. На сажень маховой не подведешь друг к другу. Из чего? Какая-то в Заречной слободе Снегурочка недавно объявилась. Передрались все парни за нее. На женихов накинулись невесты из ревности. И брань идет такая усобица, что только руки врозь. Во-первых, я не верю. А во-вторых, быть может, ты и прав. Батюшка светлый царь, девушка красная просится к учице в знище лавитице. Разве для девушек входы заказаны? Двери затворены. Не шумите, не шумите. Спасибо. Батюшка светлый царь! Нечто так водится. Где же это писано? Где же показано? Сердце-то вынувши. Сказываю. Слушаю. Сердце-то вынувши. Душу-то вызнобив. Девичью ласку и вдоволь натешившись, вдосталь нахваставшись, при людях девицу назвал бесстыжию. Слышу я, девица, слезную жалобу. Правда-то слышится, горе-то видится, толку-то, милая, мало-малехненько. Сказываю поряду, что и как делась, чем-то обижена, кем опозорена. Сказывай, светлый царь. Сказывай, умница.
Дай-ка спрошу тебя, батюшка, светлый царь. Клятва-то слушать ли? В совесть-то верит ли? Али уж в людях-то вовсе изверится. Как же не верить-то? Милая девушка, чем же и свет стоит? Правдой и совестью только и держится. Я и поверила. Сказывай, светлый царь. Сказывай, сказывай. Дай-ка еще спрошу, батюшка, светлый царь. Парень приглянется, парень полюбится. Думаешь, век прожить в счастье да в радости. Парень-то ласковый. Надо любить его. Надо, красавица. Так я и сделал. Всех-то забыла я. Батюшку родных, близких и сродников, милых подружник. Знаю, да помню лишь друга любезного. Сам же он выклянил, выплакал, вымолил сердце у девушки. Сам же бронит, корит. Прилезю к девушку, назвал бесстыжей. Бедная девушка. За сердце трогает. Речи нехитрые, горе правдивое. Доселе я не плакал. И даже слов не тратил много. Только рукой манил девиц делить любовь. И золото бросал за ласки. Принес метку! Какой тебе понравил? Малиновый, альвишневый, имбирный? Какой-нибудь. Чего душе угодно. Неслыханно, пермята! Страшно верить! Скликать народ с базаров и торгов на царский двор, на царский грозный суд! Приспешники! Поставить мне зверях на суд царев! Ищите по посаду преступника! Скликать народ на царский грозный суд! Слушайте, послушайте! Государевы люди! Государеву волю! Идите в красные ворота! Дубовые двери! Суд судить! Град грядить! С красного двора в новые сени! На частые ступени! Дубовые двери! Государевы палаты! Суд судить! Град грядить! Тревоги виноваты. В вине своей винишься ли ты? Винюсь. Великий царь, заставь просить прощения у ног ее. А если не захочет, тогда карай грозой своей. Вина его... Ужасно, Берендея. Для милости закроем наше сердце. Поругана любовь, благое чувство. Великий дар природы, счастье жизни. Срам. И стыд моим серебряным сединам. Заставь его жениться на девице обиженной. Мизгирь. Желаешь ты загладить грех, Купаву понять в жену? У Мизгиря невеста Снегурочка. Его заставить можно, премудрый царь? Не терпит принуждения свободный брак. Великий царь, любви Купава ищет. Хочу любить. А как его полюбишь? Обижено, разбито сердце им. Не надо мне его. Честной народ, достойно смертной казни вина его.
Но в нашем уложении кровавых нет законов. Пусть же боги казнят его по мере преступления. А мы судом народным мизгиря на вечное изгнание осуждаем. Гоните прочего. От каждой двери в пустыню, в лес его гоните. Звери, товарищи, тебе по сердцу. Сердце звериное, зверями тешь, мизгирь. Иди от нас, преступник, поругатель горячности доверчивой любви. Ступай! Ни слова я не молвлю в оправдание. Но если б ты, великий царь, увидел... Снегурочка идет! Смотри-ка, мать! Лазуревый цветок, живёхонек. Такой цветок цветет перед очами, что я смотрю. Да и не верю. Во сне ли явь цветок передо мной? Не вижу ты. Глазеешь рот разиня по сторонам, а батюшка великий премудрый царь девица, что за дура в высокие хоромы забежала. Ее любовь поможет нам, Бермята, Ерилин гнев смягчить. Какая жертва готовится ему при встрече солнца, вручим ее счастливому супругу. Великий царь, она любви не знает. Не верю я, Бермята. Таких чудес на свете не бывает. Природа неизменно положена пора любви для всех. Но если правда... Как же не гневаться подателю тепла, Снегурочка? Пришла твоя пора. Ищи себе по сердцу друга. Где же искать его? Не знаю. Сердце скажет. Берендей! Кому из вас удастся до рассвета Снегурочку увлечь любовью, тот из рук царя с великим награждением возьмет ее и лучшим гостем будет за царскими столами на пирах, на празднике Ярилы. Из юношей цветущих берендеев, известных мне, один лишь только может внушить любовь девице это лель. Какая честь тебе, пастух! Не мне, великий царь, а солнцу подобает такая честь. Лелеяло из млада оно меня, учило песни петь. Его тепло в речах моих, и слушать охотятся девицы речи леля. Клянусь тебе, к рассвету дня меня или другого Снегурочка полюбит непременно. Великий царь, отсрочь мое изгнание! Огонь моей любви воспламенит Снегурочке нетронутое сердце. Клянусь тебе великими богами, Снегурочка моей супругой станет. Мизгирь и Лель, при вашем обещании покоен я и беспечально встречу Ярилин день. Свершился суд.
На праздниках тяжелее всех Бакули. Надсадится не отстанет. Жаден до пляски-то. Смотреть-то жалость справа. Того, гляди, умрет, когда с надсада допляшется. Старательный мужик. Сердцу радость глядеть на них. Народ великодушный во всем велик. Мешать с бездельем дело не станет он. Трудиться так трудиться, плясать и петь так вдоволь до упаду. Заря чиста, и утро будет ясно. Песню последнюю пропой, пригожий лель. Потешил ты царево сердце, лель. Потешь еще. В кругу подруг стыдливых красавицу-девицу выбирай, веди ко мне. И всем на погляденье! Пускай она за песню наградит певца любви горячим поцелуем. Oh.
Спасибо, Лель. Как будто я увесистую чашу стоялого хмельного меду выпил. Желаю вам повеселиться, дети! Снегурочка, одна в слезах. О чем тоскуешь ты? За что же ты обидел так сиротку? Я не знаю, какую ты нашла обиду. Не видишь разве? Плачу с горя. Досадую, что ты меня оставил. Сама же виновата. Немало я любил тебя. Горючих немало слез украдкой пролил. Про старое не помни, Лель пригожий. И солнышко возьми встречать подружкой. Дождись меня. Возьму. Пойду к ребятам. Не ужинал еще. Как раз вернусь. Ребята, вы других не хуже. У Радужки, дружок, и мой поцелуй от Радужки. Положены в курилке. Любезное житье! Тебе же лучше! Подружка есть, так сердце дома. Не оставлю твоей руки, пока в мольбах и стонах не выскажу, как ноет сердце. Какой тоской душа больна. Не знала она до сей пары любви и страданий, утехи лишь известны были ей. Перед тобой в слезах стоит не мальчик. Гордый духом смиряется. Смотри, колено клонит. Перед девчонкой гордый человек. Полюбишь ты меня? Скажи. О, нет. Слова твои пугают, слезы страшны. Чего-то я боюсь с тобой. Уйди, оставь меня. Пусти. Ты добрый. Зачем пугать Снегурочку? Постой. Что страшен я, то правда. Не напрасно же румяный стыд прорезал полосами лицо мое. За горечь униженья заплатишь ты. Ой, если все такая, живет любовь в народе, не хочу. Не буду я любить. Снегурочка, такого нет в коронах у царей. Не у цариц в широких ожерельях. Купить его нельзя. Ценой ему равна, Снегурочка, одна любовь твоя. Сменяемся, возьми бесценный камень, а мне любовь отдай. Недорого ценю я свою любовь, но продавать не стану. Сменяюсь я любовью на любовь, но не с тобой, Мискирь. Отдашь и даром. Бросай вино девичьи. Ты жена, Снегурочка. Поклялся я богами перед царем и клятву выполняю. Броди, броди за призраком бегущим. Снегурочка, Снегурочка. Лови мечты манящего воплощения! Лишь солнце свет твои рассеет грезы! Головчик все закрылый, благодарный навек тебе останусь. Ты от срама Купави спас девическую гордость. Поцелуй при всем честном народе сравнял меня забытую со всеми. Да разве я не знал, какое сердце куплю себе, тебя целуя? Моя любовь до веку и до часу последнего. Головчик все закрылый. Пойдем.
Встречает восход Кирилла солнце. Гордо перед толпой покажет солнцу Лель, любимую свою подругу. Купава! Разлучница! Твое же это слово! Сама меня разлучницей звала! Сама же ты и разлучаешь с Лелем! Снегурочка, подслушивай почаще горячие купавы речи. Время узнать тебя, как сердце говорит, когда оно любовью загорится. Дай любви, любви прошу, любви девичьей. Снегурочка, дитя мое, о чем мольбы твои? Хочу любить, а слов любви не знаю. Отец Мороз, и ты весна красна. Дурное мне, завистливое чувство. Взамен любви в наследство уделили. Кругом меня все любят, все счастливы. А я одна тоскую, и страшно мне. Краса моя увянет без радости. О, мама, дай любви, любви прошу. Хочу любить. Дочка, забыла ты отцово опасенье. Любовь тебе погибель будет. Мама, пусть гибну я. Любви одно мгновенье дороже мне годов тоски и слез. Изволь, дитя, любовью поделиться готова я. Родник неистощимый любовных сил в венке моем цветном. Смотри, дитя, какое сочетание цветов и трав. Какие переливы! Один цветок, который не возьми, зажжет в тебе одно из новых чувств. А вместе все зажгут все чувства разом. Ах, мама! Что со мной? Какой красой зеленый лес оделся! Берегами и озером нельзя налюбоваться. Вода манит, кусты зовут под сень свою. А небо, мама, небо, разлив зари зыбучими волнами, колышется. Прощай, дитя, прощай. До нового свидания. И матери советов не забудь. Снегурочка, мои слабеют силы. Тебя давно ищу я. Боишься ты? О нет, мисс Кири. Не страхом полна душа моя. Какая прелесть в речах твоих. Какая смелость взора. Жадным слухом ловлю твои слова.
Боюсь поверить. Блаженствую я, Снегурочка. О, милый, все, что есть на свете дорогого, живет в одном лишь слое. Это слово «любовь». Снегурочка, любовь твоя спасенье изгнаннику. На солнечном восходе Мизгирь тебя супругою покажет. Совет отца и матери, о милый, не смею я нарушить. Таить велели мне мою любовь от солнца. Оставь ребячьи страхи неведомой беды. Покорными сердцами привыкла ты владеть. Но сердцем я не мальчик. И любить, и приказать умею. Погибну я. Да будет ваш союз благословен обилием и счастьем. В богатстве и радости живите до последних годов своих в семье детей и внуков. Великий царь! Твое желание было законом мне, и я его исполнил. Снегурочкой на брак благослови. Снегурочка, с твоей рукою вместе даешь ли ты любовь ему? О, царь, спроси меня 100 раз, 100 раз отвечу, что я люблю его. Явись, Ярила! Явись, Ярила! Явись, Ярила! Ну что со мной? Блаженство или смерть? Какой восторг! Какая чувств и стома! Весна, благодарю за радость, за сладкий дар любви. Какая нега томящая течет во мне. В очах огонь, и в сердце, и в крови во всей огонь. Люблю и таю. Прощайте все, подруженьки, жених, и ты прощай. Последний взгляд Снегурочки тебе. Не призраком лежала Снегурочка в объятиях горячих. Тепла была, и чуял я у сердца, как сердце в ней дрожало человечье. Снегурочка! Жили! Снегурочке печальная кончина и страшная погибель Мизгиря тревожить нас не могут! Свершился правдивый суд. Мороза порождение, холодная Снегурочка погибла. Изгоним же последний стужий след из наших душ и обратимся к солнцу! И верю я, оно приветно взглянет на преданность счастливых бериндеев.